все избирательных участок. внутри, на выходе, стоят люди, по одному, по два человека проводят Это нарушение закона. Вы Надо за территорией избирательного участка. Это первое и самое основное. Мы проводили анонимный соцопрос внутри, как бы вот тут вот, вот почему выгнали, я не знаю. Вот что случилось, я тоже не понимаю. Как бы ничего не объясняют. Молодой человек подошел сказал выйти из помещения, что это все не официально, э, вот, обвинили меня во всем. А как он представился таким? Ни кем. Представился? Будь-яке соціологічне опитування, воно воно люди, які його організовують, не мають брати дозволу у нашої комісії, тобто вони його організовують власними силами і можуть це робити різноманітні структури, які на це мають дозвіл. У них це є прописано в статуті своєму. Вони найголовніше для людей, що вони мають мати при собі посвідчення. Законом не передбачений перелік документів, які мають при собі мати люди, які проводять соціологічне опитування. Тут треба розуміти, що територія виборчої дільниці і територія закладу, в якому розташована виборча дільниця, це зовсім різні речі. Тому що, наприклад, тут в палаці культури. Територія виборчої дільниці це паркетна зала. Конкретно паркетна зала розташована на другому поверсі, тому на другому поверсі тут вони знаходитись не мають права. А за межами дільниці це їхнє право, розумієте? За межами дільниці вже ні я, ні голова комісії не відповідають за проведення якихось опитувань. Тому що, наприклад, тут навіть в палаці культури знаходиться на першому поверсі кафе. Ну як голова комісії може відповідати за людей, які прийшли в кафе? Да, именно Сели на выходе внутри. Ко мне подошел инспектор, попросил, чтобы я зарегистрировался. Я подошел к этому, ну, ну, к секретарю, зарегистрировался. У нее сел обратно на место. Они попросили нас выйти. Мы вышли, стали возле дверей после чего пришла милиция, мужчина какой-то вышел, и они пошли внутрь. Мужчина пришел с бейджиком, тоже наблюдатель, и попросил, чтобы мы вышли. И мы вышли. Я подходил к ним где-то часа полтора назад, вот, и они вышли из здания сюда на территорию, за территорию участка. Они сидели раньше там, в избирательном участке, проводили опрос. Нам сказали, что мы имеем право сидеть внутри, на выходе из избирательного участка. Мы зашли внутрь, только сели, подошел мужчина, с которым, которого вы ранее брали интервью. Потом с ним подошел еще один мужчина и женщина. Начал нас, нас фотографировать, выгнали нас за двери. Мы сели за двери, они подошли, сказали, что они сказали, начали говорить, что мы должны сидеть за территорией школы. Потом женщина взяла у нас блокнот этот, забрала и с него вытащила бланки там где мы отмечали кто за кого голосовал где был как проводился анонимный опрос после этого она забрала бланки и начала уходить в сторону химиков 6 я пошел за ней Вы не подходили больше к волонтерам? не спрашивали, почему они стояли? Они, они сказали, что они стояли в вестибюле, и вы подошли к ним с мужчиной каким-то еще, с женщиной, выгнали их от, оттуда, а потом, потом подошли к ним и забрали банки. Не забирали банки. Ну вы не забирали, но вы видели, кто забрал? Нет. Вы не имеете в этом отношения? Нет.